Знали, что помидоров, так же как и яблок, более 1000 сортов. Представляете, какие они все разные. Вот этот помидор вообще практически, ну, беловатый такой, желтый, это вот это желтый цвет такой, все разные. А вы знаете, какой запах у них? Просто фантастический. Кто знает, что это за сорта, пишите, пожалуйста, буду очень вам признательна и благодарна. Купила я вот именно такие помидорчики, ой, у женщины, которая сама их выращивала. Вот это вот классно, такое ощущение, как будто это бычье сердце. Ну что, ждем ваших сообщений.